Данный видеоурок будет очень длинным, но интересным. Здесь я расскажу основные моменты по возведению печи, кладке кирпичей, заполнения швов и всего, что касается данной специфики работы. На данном примере я расскажу, как сделать модель раскладки кирпичей в печи либо камине с дополнительными элементами. Помимо трехмерной модели у нас будут чертежи. Чертежи у нас будут выглядеть следующим образом. Это, допустим, обложка конечного результата, но поскольку я делаю данный видеоурок и в рамках данного урока я не доделаю полностью печь, а просто показываю сам принцип, как это можно сделать. Вот такие вот трехмерные сечения, то есть все швы заполняются раствором, зольник и так далее. Все это идет. Далее раскладка кирпичей по рядовка. То есть идет план, схема с размерами в масштабе 1 к 10. Далее общий вид и сечение трехмерного. Допустим, второй ряд идет. Тут только второго ряда раскладка. Здесь уже 2 ряда. Далее 3 ряда. Ну и так далее. Все это дело наполняется. Помимо этого еще идет вариация по элементам. То есть, допустим, полный кирпич идет такого цвета. Половинчатый, четвертной и так далее. Все они имеют свой раскрас. В процессе проектирования у нас выстраиваются автоматические фасады с порядовкой и указанием высотных отметок. И также идет ведомость автоматическая материалов, то есть каких кирпичей, сколько штук, какой объем. Ну и отдельно выделил целые кирпичи, которые не нужно пилить. Вот их, допустим, в данном проекте на данном этапе 67 штук. Объем вот такой. Общее количество 97 штук и объем 0,16 куба. И отдельно считается кубонаж раствора. Можно, конечно, заморочиться и делать по рядам объем, но в принципе можно и сделать одним объемом. Просто так как-то покрасивее, что ли. Но на этом видеоурок будет не закончен. Еще покажу, как сделать модель. Допустим, от архитектора пришел проект, и мы вставим, к примеру, вот сюда наш камин. Так, чтобы это все было корректно, ничего не улетало, и полноценная наша модель отображалась в архитектурном проекте. Итак, устраивайтесь поудобнее. Начинаем. Так, Shift F5. Вот у нас полная модель. С чего начинаем? Очень большая проблема, я считаю, которую никто не освещает. Допустим, мы не профессионалы и хотим сделать раскладку какого-то печи или камина. Для этого залазим в интернет, ищем на ресурсах, допустим, вот такие варианты, скачиваем эту картинку, и многие просто берут эту картинку, перетягивают в первый этаж. Но для этого есть специальные в Архикаде рабочие листы. Правой кнопкой новый независимый рабочий лист, допустим, называем подложка или еще как-то, и уже перетаскиваем сюда. Здесь можно поступить каким образом? В документах инструмент чертеж, выбрать, кликнуть, локальная система, найти, вот он наш рисунок, открыть, и он попадает в наше рабочее поле. И в основном поле у нас ничего не загромождается, то есть мы работаем только здесь. Далее мы знаем модуль кирпича. Картинка падает не в масштабе. Чтобы отмасштабировать, мы зажимаем вот такой значок, либо Alt-G, английская буква, и нажимаем при выделенном рисунке вот эту кнопку. Далее кликаем ОК, ну, допустим, там кликаем 1, 2, потом 250, Enter, и в принципе у нас вот в масштабе выходит полностью раскладка по кирпичам. Вот таким вот образом сделали. Это первый этап. Далее создаем еще один рабочий лист, но в нем мы уже будем делать обводку наших кирпичей, для того, чтобы геометрия была более точная и линиями, полилиниями намного проще все это сделать, предварительную работу, чем нежели ковыряться и моделировать сразу же все эти раскладки по рядам. Все сделали в масштабе. Далее у нас здесь делаем модуль кирпича 250 на 120 и делаем раскладку, похожую по пятну. То есть здесь мы берем преимущественно именно саму схему раскладки.
но размеры мы уже не на глаз делаем, а точные. И мы знаем, что толщина шва 10 мм, то есть 1 см. И исходя из этих исходных данных, мы уже дальше заполняем наши схемы. Следующим этапом необходимо сделать количество этажей такое, сколько у нас будет рядов. Причем, если мы зайдем в параметры настройки этажей, то высота этажа у нас будет 75 миллиметров. То есть это высота кирпича 65 и 1 сантиметр толщина клея. Заполняем. Каким образом? Допустим, у нас первый этаж есть. Поместить над и пишем 75. Здесь набирается по уровням высотная отметка, а здесь высота именно непосредственно самого этажа. Так, удалю лишний. Далее здесь прописываем ряды. Это нужно для того, чтобы когда мы сделаем фасады, у нас вот здесь вписалось ряд такой, высота такая, ряд такой, высота такая. И уже вот эта вся часть будет заполняться автоматически. Итак, подготовили наши рабочие листы с подложками, сделали этажи. Далее переходим во второй лист. Здесь важна работа с фоновыми ссылками. Для того, чтобы ее отобразить, кликаем правой кнопкой в поле «Фон». Он сейчас включен. Горячие клавиши Alt F2 выключает, Alt F2 включает. Когда у нас выключенная подложка, кликаем правой кнопкой и вот, есть просто фон можно включить, но это неудобно, но можно сделать фоновую ссылку и открывается такое контекстное меню. С ним очень удобно работать. Для включения подложки мы кликаем на данную кнопку. Все, у нас подложка появилась. Но здесь я уже запозиционировал. Изначально она может быть несколько в других местах. Что мы можем с ней делать? Запоминаем. Вот эта кнопка дает возможность переместить в пространстве. То есть, если мы в самом рабочем листе у нас также остается подложка, то здесь мы ее можем перемещать, вращать и делать остальные манипуляции. Итак, возвращаем назад. Все, вставили. Все. То есть по этой подложке мы уже можем делать наши зарисовки векторные. Причем саму подложку мы уже сдвинуть не можем, она жестко стоит. Мы сверху только работаем линиями. И для удобства здесь еще вот такая вот штука есть. Можно по умолчанию 100% стоит, чтобы у нас не перебивалось где-то в черных местах. Делаем фон подложки чуть посветлее. Еще есть момент, что по умолчанию подложка выходит вот такая. И вообще ее в принципе не видно. Что для этого нужно? Кликаем на эту кнопку, и здесь часть галочек она не проставлена. Чтобы было видно, вот видите, убрал, ничего не видно. Поставил, все видно. Поставили, настроили прозрачность и исходный цвет. Все. И таким образом нам будет удобно работать как с подложкой, так и в принципе с самими линиями. Долгая муторная работа по прорисовке кирпичиков. После того, как мы их прорисовали, переходим в план первого этажа. Допустим, у нас вот этого всего еще нет. Для этого мы сначала включаем фоновую ссылку, кликаем сюда, найти фоновую ссылку. И здесь ищем наш рабочий лист, именно второй, который уже идет с векторной. Кликаем ОК, и вот у нас появляется наша подложка. Далее, как я ранее осветил, можно кликнуть по первому ряду и переместить его в начало координат. То есть вот в это перекрестие. Следующим этапом мы выбираем инструмент перекрытия и начинаем простраивать кирпичики. Как это выглядит? Мы выбираем слой кирпичи. Естественно, он предварительно должен быть создан у нас кирпичи, колосники, раствор, ну и остальные элементы мы добавляем, которые нам необходимо будет в какой-то момент времени, допустим, скрыть, ну или в принципе отобразиться, и для подсчета в интерактивных каталогах это тоже пригодится. И механизм следующий. Заходим в перекрытие. Допустим, мы сейчас делаем кирпичи. Мы знаем, что высота кирпича 65 мм. Далее мы здесь заранее подготовили материал, кирпич для печи. Для чего это сделано? По стандартной материалу идет сразу же текстура расшивки кирпичной кладки. Но нам это не подходит, потому что швы они не попадают. Нам нужно сделать именно просто заливку цветом. Сейчас объясню, как сделать вот такой материал. Итак, здесь мы прописываем, что это кирпич.
И еще важно, если у нас кирпичи есть цельные, есть полуторные, квадратные и так далее, я не печник, не знаю, как эти элементы называются, ну, я их немножко по-своему назвал, вот, но когда мы будем создавать, допустим, цельный кирпич, то это просто кирпич, ну, или там рядовой, к примеру, можно назвать. Ставим несущий элемент и, в принципе, по настройкам кирпича все. Кликаем ОК. Далее, здесь у нас уже заполнено. Я вот на соседнем покажу. Ну или там вот здесь. Просто зажимаем пробел. У нас появляется рамка. Кликаем. Так, показать слой. Кликаем, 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 кликаем. И быстренько заполняем наши уже заготовки. Теперь переходим в 3D. И видим, что у нас уже порядовка первый ряд у нас уже готов. Таким же образом мы наполняем второй, третий и так далее этажи. То есть разница только в чем? Сейчас я это удалю. Мы сейчас на первом этаже, на основании. Далее переходим на следующий этаж. Вот у нас уже другая порядовка. Но для другой порядовки нам нужно переместить вот это у нас второй ряд. Вот эту подложку сюда. И видите, все совпало. То есть таким же образом берем перекрытие и пробелом заполняем все эти пустоты. Если нам, допустим, нужно сравнить порядовку, которая у нас на втором ряде вышла с первым, то здесь можно выбрать вот такую ниже этажа. И мы здесь видим, как у нас перешивается второй ряд с первым. Так, вернемся на рабочий лист. Вот такой механизм. Но нам еще нужно сделать раствор. Раствор делается перекрытием, также, но с другими настройками. Заходим в настройки, бетон легкий, ну, либо можно указать материал, клей, там, еще что-то такое. Вот. Далее раскрашиваем для удобства. То есть вот изначально вот так принимается текстура материала, и он будет именно с текстурой. Если мы хотим перекрасить, включаем все вот эти пиктограммы и выбираем необходимый нам цвет. Далее прописываем, если у нас первый ряд. Можем просто раствор, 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 не делить по рядам. Это уже как бы я заморочился, максимум, как говорится, что можно выжать. Прописываем ID и высоту ставим 75 миллиметров, то есть это нам нужно заполнить толщину кирпича плюс 1 сантиметр, 65 плюс 10, 75. И еще важно, чтобы у нас отображалось серым цветом, а не прозрачное, заходим в отображение на плане и ставим галочку, где есть штриховка. Здесь выбираем прозрачность 25%, выбираем цвет и второй обязательно ставим прозрачность. И тогда у нас будет вот таким образом отображаться клей. Здесь у нас, если мы посмотрим, 1 сантиметр, что в эту, ну 10 миллиметров. То есть все вот эти вещи мы соблюдаем. По построению мы, получается, для простоты сначала делаем общий контур. Давайте вот здесь сделаю. Делаем общий контур. Escape. Вот выделили потом сам элемент. Кликаем за точку, допустим. И вот смещение всех сторон. Направляем вектор вовнутрь. Пишем 10, Enter. Все. То есть внутри у нас на 10 миллиметров меньше. Но это еще не все. Переходим в 3D и видим, если мы сейчас кирпичи отдельно скроем, то у нас внутри кирпичей раствора нет. Это добивается за счет того, вот у нас первый, второй, третий ряд пошли. Здесь необходимо сделать операции твердотельного моделирования. Выделяем наш. Вот еще, кстати, важно, почему в разных слоях идет раствор и кирпичи, чтобы можно было вот так вот работать удобно. Механизм какой? Правой кнопкой выбираем, правой кнопкой соединить, операция твердотельного моделирования. Автоматом уже заполнился элемент и выбрал его как цель. Далее мы возвращаем. Теперь выбираем один из кирпичей, скрываем другие. Ну, обычно лучше сделать, когда уже все будет готово, и в конце уже сделать операции твердотельного моделирования, чтобы на каждый ряд это не делать. Но смысл такой: потом выбираем кирпичи, добавить оператор, просто вычитание и выполнить. И тогда у нас получится картина такого рода. Когда у нас лишнего клея нет, он идет только в швах. Таким вот образом заполняется. Итак, первый ряд. Так, второй ряд. Да, здесь сразу же рекомендую выбирать 10 масштаб, достаточно комфортный. Alt F2. Размеры
выбираем размер по умолчанию, там Arial, допустим, и так далее. Ну, то есть можно зайти в настройки и здесь настроить толщина вот этой засечки. Засечка идет до элемента. Здесь можно шрифт поменять. У меня вот есть ГОСТовский, я вот в принципе ГОСТовский выбрал. Далее вот здесь величина по умолчанию стоит 0,5, меняем на единичку. Здесь просвет до выносной линии, вот этот просвет, по умолчанию 300 мм, но нам лучше дотягивать практически до конца, чтобы понимать, откуда идет размер. Здесь 5. Далее здесь по выноске выбираем такой тип. И вот такой. Это выноска, если нужно будет где-то размер будет налазить на элементы, и его будет удобно вытащить, и сразу же появится корректная выноска. И вот это перо меняем на минимальное, на единичку. Так, ну по настройкам размеров в принципе все. Далее мы, допустим, альтом следующие размеры берем свойства, кликаем раз, кликаем два, окей, поставили, все. Вот у нас формируются таким образом чертежи. Там следующий ряд еще чертежи и так далее. Далее мы эти планы перемещаем на листы. Как это делается? Допустим, мы смотрим, что у нас сейчас третий ряд. Переходим сюда, создаем лист с третьим рядом. Вот, кстати, размер добавил, у меня обновилось. Активируем, то есть вот этот лист в книге макетов. Далее переходим в наш план, зажимаем Ctrl и нажимаем F8. И у нас переходит автоматом в карту и в нужный лист. Просто кликаем и все, вот у нас появляется. По настройкам, как сделать, чтобы оформление было таким, как у меня. Выбираем наш вид, заходим в свойства, ставим галочку «Сохранить чертеж», рамку по размеру чертежа, заголовок. Встроенный заголовок чертежа, выбираем черный цвет, стиль ставим ГОСТ, ну или там свой по вкусу. Здесь по умолчанию такая настройка, ставим вверх, здесь ставим 0. Переходим дальше, нам ID показывать не нужно, а вот показ имени и масштаба нам будет не лишним. И автоматически применяется масштаб и имя. Если по какой-то необходимости имя нужно поменять, переходим вот в эту вкладочку, и вот оно название. Допустим, это не третий, а второй ряд. Enter, все. То есть здесь у нас поменялось. Именно вот здесь меняется название вида. Ну, этот вид у нас сейчас лишний, он не нужен. Его, в принципе, вот так вот можно удалить. Он у нас вот уже есть. Теперь как сделать вот такие виды. В принципе, когда уже настроено все, можно правой кнопкой кликнуть и открыть исходный вид. Что здесь из особенностей? Отображение. Основной векторный. То есть по умолчанию стоит упрощенная окраска. Вот такая. Переходим в векторный, и тогда неважно, как мы будем увеличивать или уменьшать нашу итоговую картинку, качество всегда будет отличное. Далее, по умолчанию у нас раскраска идет архитектурный 100, ну, некрасивая. Как сделать, чтобы все было, все линии черные и цвета отображались? Заходим вот в эту пиктограммку. Ну, допустим, у нас вот такой цвет, ну, набор был. Через Shift, вот у нас первые выделены, выделяем все верхние, через Ctrl выделяем белый, заходим сюда, выбираем любой из нижних черных, окей, все, оно перекрасилось. Дальше сохранить как, пишем. Вот как в данном случае черный и сохранить. И таким образом у нас появляется новый поднабор, который в дальнейшем можно выбрать вот здесь. И теперь при том, когда у нас все перекрасилось, нас ракурс устраивает, кстати, F5. Здесь есть еще нюансы по тому, как отображать. Допустим, здесь 3 ряда. Как сделать отображение 4 ряда, 5 ряда, либо наоборот 1. Во вкладке «Вид» правой кнопкой фильтрация отсечения. И вот здесь либо можно все показать, это же тогда у нас вся модель показывается, либо мы можем ограничить от первого этажа и, допустим, первый ряд только показать. Окей. Либо в данном случае у нас уже, это, если не ошибаюсь, ряд следующий должен быть. Все, то есть таким образом мы можем фильтровать. Ctrl F8, и у нас переходит сюда модель. Чтобы масштабы были одинаковые, можно сделать такую хитрость. Альтом нажать картинка, которая есть, Ctrl Alt
кликнуть, и все, у нас переходит в масштабе. Единственное, в дальнейшем надо будет только рамку сделать по размеру чертежа, и все, мы уже, в принципе, самоштабно можем выстраивать наши проекции. Вот эту лишнюю проекцию я удалю, она не нужна, она дублируется. Вот, то есть вот таким образом у нас формируются альбомы чертежей. Теперь по каталогам. Что нужно сделать, чтобы у нас посчитались кирпичи и раствор? Для кирпичей мы выбираем интерактивный каталог элементы. Заходим вовнутрь. Вот таким вот образом он считает. Про что я говорил в начале, что вот кирпич, допустим, рядовой, это целый, его выделил в отдельный слой, точнее не слой, а критерий. Как добавить вот такой критерий? Заходим в параметры, это просто у нас добавить поле, просто текст. Вот, специальный текст. Кликаем сюда, потом его переносим. То есть вот так вот можно перемещать. И чтобы у нас в отдельную часть выходил именно с критерием целый, ставим вот здесь флажок. То есть можно поставить, можно убрать. Если он стоит, то по вот этому критерию будет градация подсчета объемов, там количество и объемов, и площади, можно и все что угодно классифицировать. Далее ID элемента, собственно, который мы прописываем, чтобы у нас было понимание, каких элементов, допустим, половинчатых 12 штук, 1/3 2 штуки, Г-образных запилов 1 штука, квадратных 6 штук и так далее. То есть всего элементов столько, объем столько, но нам важно все-таки сколько кирпичей будут не колотых. 67, всего 97, но вот это вот уже будет некорректное, потому что из одного целого кирпича можно сделать 2 половинчатых. Вот поэтому они в отдельной, скажем так, части, но общий объем можно будет потом разделить на объем одного кирпича. И мы узнаем, сколько нам кирпичей нужно. Ну, естественно, на сколы нужно брать несколько побольше. Ну вот, количество, допустим, все это здесь выбирается. Можно в поисковике вот здесь Вот мы видим, что количество, вот оно, общие данные, количество. 2 раза кликаем, и у нас добавляется сюда этот параметр. И объем чистый, это именно сама геометрия. Так, по этому моменту рассказал, как добавить теперь этот каталог в лист. Переходим в наш созданный лист таким вот образом. Потом выбираем карту проектов и отсюда просто перетаскиваем в поле. Важно, когда мы закинули в лист наш вид со спецификацией, здесь есть привязки. Если мы в левый верхний угол притягиваем, то ставим вот эту привязку. И в дальнейшем, когда у нас будут наполняться дополнительные ячейки, то это все будет растягиваться, и сама ведомость, она будет внутри листа, не будет выходить за границы. Ну и то же самое по раствору, только здесь, поскольку мы к правому краю ведем, то и здесь привязка справа. Теперь по раствору. Раствор уже делается не в элементах, а в компонентах, потому что мы считаем именно объем. Заходим в параметры схемы. Здесь из критериев выбора мы выбираем перекрытие, потому что мы делали раствор элементом перекрытия. Кликаем сюда, да, вот выбрали перекрытие. И условия дополнительно в слое раствор. То есть у нас кроме этих растворов в слое ничего нет, поэтому мы, в принципе, вот этих 2 критерия будет достаточно. Вот, выбираем раствор. Далее, после того, как мы активировали инструмент перекрытия, в каталоге появляются выборы только, которые можно применить к перекрытию. И здесь мы в строительном материале выбираем имя. Вот оно выбрано в общих ID элемента и объем компонента вот здесь. Это достаточно точные подсчеты, которые можно брать во внимание. Ну и аналогичным образом перетаскиваем в лист. Как у нас теперь сформировать лист? Потому что по умолчанию здесь листы выглядят не очень корректно. То есть жирные линии, все там перевернуто. Как это сделать? Ctrl-F, английское found. Далее, то есть по умолчанию этот лист был, вот он. Теперь я рассказываю, как сделать быстро, настроить толщину линий, текст и все остальное прочее. Допустим, вот этот мы переделаем. Выбираем одну из линий, кликаем сюда. У нас появляется, что это линия,
добавляем критерий и перо линии. Добавляем в критерий поиска. Кликаем плюс и все. То есть все именно линии с такой толщиной у нас выделились. Теперь нам нужно поменять толщину. Допустим, на 0,4. И теперь у нас уже идет все поаккуратней. Наружная рамка, она обычно всегда одинаковая, но дополняем все. У нас везде все 0,4. А вот эти линии у нас идут по 0,2, если не ошибаюсь. 0.25, да. Их можно не менять. Далее, текст у нас везде Arial. Чтобы быстро изменить, активируем инструмент текст, нажимаем Ctrl-A, выделить все, и весь текст выделился. Нам осталось только поменять с Arial на ГОСТ. Вуаля. Далее у нас может быть сдвинутые текста, все поправляем. Ну, в принципе, это как бы оформление по ГОСТу, но оно по большей части для частного, скажем так, использования, ну, не всегда нужно. На всякий случай так рассказываю, делюсь опытом. Теперь у нас есть поля, которые заполняются автоматически. И откуда они берутся? Если мы зайдем в файл, информация о проекте. Здесь можно, заполнив один раз во всех листах, дальше будет все меняться автоматически. Здесь заполняем наименование проекта, который у нас вот здесь отображается. И дальше во всех листах то же самое. Номер проекта, он вот здесь. Стадия, это вот эта стадия. То есть если мы сейчас на R поменяем, оп, и все. То есть если мы в любой лист зайдем, то везде R. R. Если у нас, так, вот это мы редактируем. Если у нас стадия проект, то стадия проект. Или эскиз. Тут уже по желанию. 2023 год это на обложке отображается. И название организации вот здесь. Заполняем. Ну и по большей части этого достаточно. Так, и после того, как мы настроили наш лист, мы можем, к примеру, вот здесь, мы хотим поменять отображение. Для этого мы просто вот здесь меняем. И все. То есть таким образом у нас меняется. Естественно, перекомпоновать нужно, но мы этим заниматься не будем. Вернем как было. КЖ, вот это вот в конце, вылазит у нас из ID. Чтобы его поменять, заходим в параметры. Вот оно. Специальный ID, КЖ. Точно так же здесь. Ну, то есть S спецификации. Параметры. Вот она, S. По листам, чтобы у нас была автоматическая нумерация, правой кнопкой параметры листа, здесь нужно поставить галочку «Использовать автоматическое присвоение ID поднабора и книги». И, в принципе, все. Формат здесь есть, имя макета есть. То есть, таким образом можно формировать. Когда мы, допустим, новый макет, здесь пишем ряд 4, выбираем формат А4, форма 6, все. Создать. И вот автоматически пятый вид. Вот у нас оформленный лист появился. Теперь мы сюда можем, собственно, добавить наш план. Ну, вот этот, если не ошибаюсь. Вот мы выбрали, все, оформили. Теперь нажимаем Ctrl F8, переходим сюда. Вот он у нас стал. Заходим в свойства, рамка по размеру, заголовок, встроенный. Выбираем черный цвет, заголовок меняем на ГОСТ. Выбираем черный цвет, заголовок чертежа, вид сверху, 0. Переходим в следующий, показывать ID не надо. Окей, все, настроили. Ставим в нужное место. Привязку сверху. Если у нас какой-то размер добавится, то есть у нас все будет тянуться вниз. Теперь как нам сделать вот такие проекции? Вот, допустим, вот такую. Открыть исходный вид. Правой кнопкой. Фильтрация. У нас 3. Так, теперь 4. Окей. Вот у нас добавилось. Нажимаем Ctrl F8. Даже если я сейчас пока не туда вставил, надеюсь, удобно, что Alt, Ctrl-Alt вставили. Получается, пропорции такие же у нас, масштаб появился. Здесь настраиваем рамку по размеру, заголовок не надо. Окей. Теперь Ctrl-X вырезали. Переходим в наш лист. Ctrl-V. Вставили, поставили. Ок. Теперь, как сделать вот такой вид? Для этого сейчас поставим сюда. Поставим сюда.
Выбираем инструмент бегущая рамка на всех этажах, форма построения криволинейная. Если мы сделаем тонкую рамку, то он отобразит только этот этаж, но нам нужно все предыдущие. Теперь делаем рамку. Там, вот так, допустим, вот так, через Shift, чтобы у нас прямые углы были. Все, нажимаем F5. Вот у нас появилась такая конфигурация. Теперь, как мы знаем, Ctrl F8, перемещаем сюда. Alt зажали, Ctrl Alt, вставили левой кнопкой мыши, перешли в свойства, рамка по размеру, заголовок не нужен. Окей. Все, позиционируем, и у нас лист готов. Таким образом формируются листы по порядовкам. Аналогично у нас с фасадами, то есть у нас есть преднастроенные фасады. Ну, конечно, их еще нужно поднастроить. Если вкратце, вот мы их подтянули, заходим в свойства. Что здесь нужно? В принципе, по вкладкам здесь не интересно, здесь все по умолчанию можно оставить, символы маркера по умолчанию. Вот здесь уровни этажей, можно либо их не отображать, либо только на экране, но нам лучше здесь выбрать на экране и при печати. Тогда, когда мы проекцию затянем на фасад, то эти размеры будут отображаться. Встроенный маркер. Далее вот здесь стиль ставим шрифт ГОСТ, и вот это важно. Здесь по умолчанию большие цифры, там метровые и так далее. То есть мы здесь все ставим на нолях, чтобы когда мы, сейчас пример приведу, правой кнопкой открыть, вот это расстояние, то есть цифры, они где-то вот здесь улетают и занимает достаточно большую область, и это некрасиво, неудобно. Ну, то есть оптимизируем наш вид. Поэтому по форматам достаточно на виде сверху, допустим, на плане этажа, изменить один разрез, все настройки сделать. Так, пока с осей у нас нет осей. Далее Alt зажать и Ctrl-Alt перенести все параметры на оставшиеся листы. И тогда настройки с этого фасада перейдут на другие. Чтобы вот здесь не гадать, сколько нам вправо-влево нужно отмерить. Для этого достаточно, вот мы знаем, что это северный фасад, перейти в северный фасад. И то, что мы сейчас сделали, аналогично, вот они рамки. То есть мы уже здесь подтягиваем так, как нам будет удобно. Все, дальше мы перекинули так на фасад. И вот он отображается. Так. Записываю одним кадром, мог что-то упустить из интересного. Да, вспомнил еще такой момент для тех, кто еще не знаком с Archicad. Здесь есть такая штука, секущая плоскость. То есть всю нашу конструкцию можно протянуть, но единственное не в векторном, в упрощенном виде. Так, завершить. И мы можем, в принципе, все сечения увидеть. И, по сути дела, эти проекции мы можем выводить на листы. Вот. И причем это может быть не только с одной плоскости, а с любой другой. Выбираем ракурс, допустим, сбоку. Нам нужно по шахте сделать разрез. И вот все. То есть здесь сейчас полное отображение сделаю. Так, все этажи. И тогда, в принципе, вот можно будет более детально понять, как у нас все это дело проходит. Да, и разрез, допустим, цветной, как можно сделать. Заходим в общую аксонометрию, секущая плоскость у нас уже есть. Далее ищем вот такой значок, кликаем по плоскости и все. У нас отображается. Далее, единственное, нужно настроить в параметрах 3D проекции освещение. Оно у нас противоположно камере, и нам непонятно по рельефу, как идет. Чтобы это исправить, вот, пожалуйста, переставили солнце, и у нас уже более понятна светотень. И точно так же переходим в вектор, и вот этот лист мы уже, точнее, вот эту проекцию мы можем перетащить в листы. Но и это еще не все. В принципе, здесь можно и размеры проставить. Что для этого нужно сделать? Есть вот такие вот 3D документы. Правой кнопкой новый 3D документ. Допустим, сечение поперечное. Создать. И вот у нас попадает
в уже 3D документ. Естественно, сотый масштаб некрасиво, но если мы ставим, к примеру, 10, уже будет поинтересней. И здесь мы можем спокойно проставлять размеры, высотные отметки. Ну, допустим, вот таким вот образом размерить. Вот она проекция. Раз. Здесь, к примеру, мы хотим показать высоту проема. Вот 160, пожалуйста. Общая ширина 1030. Ну и так далее. То есть вот эти чертежи мы уже можем наполнять. И точно так же Ctrl F8 можем переместить на листы. Так, допустим, рамка по размеру. Окей. Ctrl-X. Допустим, мы хотим сделать разрезы, чтобы отдельную вкладку сделать. Новый поднабор. Создаем, пишем разрезы. Здесь галочки убираем. Специальный. Ну, можно даже ничего не ставить. В принципе, вот он появился поднабор. Теперь новый макет. Не знаю, продольный. Выбираем формат. У нас А4, форма 6. Создать. Вот он появился. Ctrl-V. И все, вот сюда мы можем разрез этот поставить. Единственное, да, вот здесь у нас пустышка. Можно сделать под набор. Все-таки конструкции железобетонные, но это неправильно. Но для примера пойдет. И теперь, если мы сейчас обновим. Вот, все, появилось КЖ. Эти разделы мы можем перемещать. Либо вставлять в другие поднаборы и тем самым формировать иерархию. Ну и последнее, наверное, это как опубликовать весь этот альбом чертежей. Для этого заходим в документы, опубликовать. Здесь выходим в самый верх, создаем новый поднабор. Ну, допустим, без имени, это не важно, нигде не участвует. Заходим сюда. Теперь нам из этого раздела необходимо все наши чертежи перенести сюда. И вот она появилась иерархия. То есть обложка, титульный, КЖ, порядовки, разрезы, все. Отсюда, в принципе, если что-то лишнее, вот, допустим, вот этих два пустых, мы их можем удалить. Но мы их удалим только с проекции. Здесь они останутся. И это нужно понимать. Далее выбираем. Здесь можно выбрать формат. Допустим, мы хотим в PDF. Есть два варианта. Когда у нас после публикации будет папка изначально печь кирпичная, потом папка КЖ проект, и в ней будут PDF файлы отдельные каждый. То есть вся вот эта структура будет папочная. Либо можно объединить все в один файл, и тогда у нас все появится в одном файле PDF-ном. Далее опубликовать. Здесь свойства набора. Ищем. Локальный, допустим, вкладка печи, окей, и опубликовать. Ждем, у нас идет публикация потоковая. Все, публикация прошла. Теперь открываем нашу папку, и вот, пожалуйста, вот он альбом, который сформировался. На обложке я толщину линий не убирал, поэтому видите, как сразу же бросается в глаза. А вот уже более подоформленный лист. Вот так вот можно делать проекты печей. Но это, скажем так, рабочая часть. Теперь как добавить наш проект печи в данный проект. Для этого переходим в 3D. Здесь упрощенный окрас делаем. Убираем все плоскости. Отображаем все виды. Так, фильтрация. Все этажи, все отображается, все. То есть это полная модель. Переходим в перспективу. Перешли. Далее нам нужно сделать из всех отдельных элементов одну группу. Для этого мы выделяем и кликаем комбинацию клавиш Ctrl-G. Ctrl-Shift-G это разгруппировать. То есть при вот этом режиме мы выделяем отдельные элементы. И если нажмем, тоже отдельные элементы. Если мы сейчас все выделим, нажмем Ctrl-G группу. При зажатой мы также сможем работать с отдельными элементами, а если мы разожмем, то выделятся все элементы. Для чего это нужно? Когда мы переходим, допустим, в первый этаж, или там какой-то, допустим, там вот этот
этаж, да. При отжатой этой кнопке выделяем один элемент, и у нас все 107 элементов выделяются. Теперь нам нужно создать библиотечный элемент. Но тут я уже экспериментировал с разными возможными способами, что самое оптимальное, я считаю. Ctrl-Shift-D. Мы делаем копию, перемещаем ее в сторону, делаем из этих множество элементов правой кнопкой преобразовать выбранное в Morph. Окей. И важно, сейчас он у нас еще остался поэлементно. Нам нужно сделать это одним элементом. Обводим все. Правой кнопкой объединить. Теперь это у нас один элемент. Геометрия абсолютно та же, вся осталась. Но это уже один элемент. Но мы на этом не останавливаемся. Этот морф будет достаточно много весить и будет грузить, в принципе, модель. А модель, куда вы вставляете, она уже может быть загруженная. И чтобы оптимизировать процессы, мы переходим на 3D. Здесь есть вот такая функция в 25-м архикаде. Выбрать на плане этажа F2. Вот он рядом появился. Смотрите, вот выделили. Далее заходим в файл, библиотечные элементы. Сохранить выбранное как объект. И здесь мы пишем page кирпичная. Сохранить. Здесь по умолчанию все материалы, которые мы применяли, отображаются. Можно еще изменить детали, подписать автора, настроить просмотр. Если предварительно сделали картинку, скриншот, рендер и так далее, то при настройке просмотра здесь можно было бы эту картинку выбрать. И в превью тогда она бы отображалась. Ну, сейчас условно, понятное дело, что это будет не то, но вот эта картинка потом у нас в библиотеке будет отображаться. Можно краткое описание, ключевые слова сделать, чтобы быстро можно было найти. Все, изменить, окей. И если мы теперь зайдем в библиотеку, кликаем, и вот эта вот превьюшка, то есть если бы мы вот эту вот картинку отрендерили или там скриншот сделали, можно было ее сюда добавить, и сразу было понятно, что это из себя представляет за объект. Пишем, что это page. По настройкам там штриховки можно менять, по отображению линии, покрытия, перья, ну и строительные материалы. В принципе, это по умолчанию. Кликаем ОК и все. То есть мы поставили новую печь. Если мы перейдем в 3D, все. То есть то, что мы делали, да, поэлементно, и вот этот объект, он ничем абсолютно не отличается. Но он теперь намного меньше весит, он не привязан к этажам. И если где-то понемножку нужно подкорректировать, где-то высоту подтянуть, либо ширину, так, схалявить. Вообще он должен быть в масштабе сразу же. Все, то есть с этим элементом можем работать. Теперь мы просто берем Ctrl-C на плане. Теперь переходим в наш объект, куда мы хотим вставить, и сюда вставляем. Все, вот он вставляется. Теперь мы его перемещаем в нужное место. Переходим в 3D. Сейчас. Так, вот он у нас стоит. Мы можем его выше, ниже ставить. То есть, в принципе, работать уже как с библиотечным элементом. Все, вот он встал, вот оно его отображение, вот он в масштабе, ему можно ставить размеры габаритные. Все, то есть 1030 на 640. Так, урок достаточно затянутый получился, но хотел прям максимально осветить вот эту вот историю с каминами. Да, еще обратите внимание, можно, конечно, делать прямые углы, но можно и делать закругления. Это уже следующая стадия декорирования. Сейчас, наверное, быстренько пробегусь по тому, как сделать скругление. И еще можно делать не одноцветные кирпичи, а, допустим, их раскрашивать. Как это делается? Во-первых, это можно делать в 3D. Вот он наш в 3D. Для этого выбираем кирпич, который нам нужен. Кликаем, где синяя рамка. И вот этот значок. Скруглить, соединить. Допустим, 10 мм. Раз, у нас все скруглилось. Раз, скруглилось. Мало того, мы можем выбрать, допустим, несколько кирпичей и поменять им цвет. Допустим, там на охру. И это уже будет все намного более интересно. Процедура дальнейшая по новой вариации такая же. То есть переходим, делаем копию, объединяем и делаем объект. Также вставляем в новый проект. На этом у меня все. Если есть интересные предложения, комментарии, пишите. Буду рад ответить. Ну а сейчас маленький бонус для тех, кто все-таки смотрит мои видео до конца. Я в
процессе записи урока упоминал неоднократно о том, что покажу способ, как создать материал кирпича. Если кому интересно, еще пару минут. Итак, у нас есть вкладка первая, это материалы. Здесь мы создаем кирпич, но можно взять аналог. Допустим, мы выбираем краску любую. Она уже с цветом идет без лишней информации. Мы делаем новое, делаем дубликат, пишем название кирпич рыжий, допустим, сделаем рыжий, дубликат, окей. Меняем цвет на который нам нужен, потемнее чуть-чуть, допустим, вот такой. И все, он у нас появляется. Теперь мы заходим в строительный материал. Здесь также у нас напишем, наверное, не для печи, красный. Делаем новый, тоже дубликат, только пишем рыжий. Окей. Здесь меняем на вновь созданный. Да, еще есть маленький момент. Здесь он в начале списка, все, что я создаю. Для этого я в начале делаю пробел. В краске, которую я создал, не поставил пробел, поэтому он где-то затерялся среди, по алфавиту. Вот они кирпичи, вот рыжий идет. Мы его выбираем. Чтобы у нас появилось в начале списка, заходим сюда, печь для печи, кирпич рыжий, переименовать, и вот здесь ставим пробел, окей, окей. И теперь, когда мы заходим в не красный, а рыжий, то он вот у нас появился вверху списка. И здесь у нас бежевый, да, и чтобы он отличался, здесь можно поставить более такой красный. И тогда они у нас на чертежах будут тоже отображаться по-разному. И на фасадах, главное на фасадах. Сейчас покажу. Вот фасад, и все. Вот он у нас выглядит по-разному. Все, всем еще раз спасибо за внимание, удачных проектов и хороших заказчиков.